иди сюда, давай вместе. Пляж Ката, Ката-Ной. Маленький пляж инфраструктуры. Никакой практически. Красивый пляж. Народу мало. Пляж Ката-Ной или маленький Ката. Пойдем в ту сторону, сколько. Пляж небольшой, ну, уютный. Народу здесь немного. Такие лежаки, кафешки с водой, кокосы. Надо поаккуратнее. 200 случаев в год на Пхукете люди гибнут от того, что кокосы падают. Кирдык. Левый берег пляжа Ката-Ной. Камушки. Тут в основном с детьми. А вот тут можно все это на качелях тоже поснимать. Пород сейчас взять тут, тоже там неплохо. Breeze.
Обиелись. Том-яма. Обиелись, обожаюсь, что-то даже не доели. Том-яма, здесь мой продукт. Сейчас нам должен на шахт тук-тук и в отеле подъехать. Пляж тихий, район тоже тихий. Народу мало. Инфраструктура менее развита, чем на Короне. Но зато тишина, спокойствие. Кому что больше нравится, если... То, что было, без проблем где-то пожать, подешевле купить. Продукты. Массаж сходить, лучше на Корону. Ну, тут все то же самое есть, но только подороже и более меньшее количество.